Здравствуйте, дорогие телезрители. Я врач-гастроэнтеролог Мальцев Андрей Александрович, и мы продолжаем цикл передач «Питерские беседы о здоровье». Сегодня наша тема – профилактика заболеваний опорно-двигательного аппарата. В последнее время все чаще звучат высказывания о том, что происходит эпидемия этих заболеваний. Некоторые специалисты связывают рост этих болезней с недостаточно полноценным питанием, другие говорят о малоподвижном образе жизни как причине, третьи указывают на общее снижение иммунитета у всех членов общества. В чем же причина? А главное, как предотвратить эти болезни? На эти вопросы нам помогут ответить сегодняшние гости передачи. Это Вовченко Виктор Иванович, кандидат медицинских наук, преподаватель кафедры военной травматологии и ортопедии Военно-медицинской академии имени Сергея Мироновича Кирова, всем известный в городе Санкт-Петербурге. И Часовской Александр Владимирович, преподаватель медицинского колледжа, валеолог высшей категории. Виктор Иванович, действительно ли число больных вашего профиля заметно растет? Да, к сожалению, это так. И это обусловлено в первую очередь тем, что по статистике 48% людей имеют так называемую врожденную коллагеновую недостаточность. А коллаген – это такие структурные белки, которые представляют, из которых делается арматура не только опорно-двигательной системы аппарата этого, но и всех органов и тканей. В итоге, даже при обычных нагрузках, а в наш век перегрузки всегда бывают, эта система опорно-двигательная преждевременно изнашивается. И это проявляется в таких зонах, как позвоночник, в первую очередь, коленные и тазобедренные суставы, стопы. Как же избежать этого процесса? Надо не забывать, что организм обладает значительной самоисцеляющей силой. К примеру, в 30-летнем возрасте, через 10 лет, заменяются все структуры опорно-двигательной системы. И кости, и хрящи, и сухожилия, и мышечные клетки. Вот это как раз мы и учитываем в своей практике. Эта задача, так сказать, ремонта, защиты и поддержки опорно-двигательной системы достаточно легко и просто решается с помощью функционального и, если необходимо, лечебного питания. В частности, в своей практике мы используем программу, мы назвали ее ортопедическая программа, из природных комплексов, которая питает и ремонтирует хрящевую ткань, костную ткань, сухожильную ткань. И не только эти ткани все относятся к соединительной ткани, они не только включены в опорно-двигательный аппарат. Из этих тканей состоит канва и структура всего организма. То есть, Виктор Иванович, я вспоминаю вот случай, который был 10 лет назад, когда один приятель моего сына поступал в вуз, поступал из маленького районного центра, где достаточно много фруктов и овощей он употреблял в пищу, где экологически достаточно чистое место. Если кто-то слышал, это город Урюпинск Волгоградской области. Там ближайшие города, вот Волгоград, Саратов, Воронеж, это примерно за 300 километров от этого маленького городка. И, казалось бы, человек все получает. Но там он достаточно часто болел. Когда он решил все-таки поступать в вуз, он приехал в Санкт-Петербург, мама его очень переживала, что он часто болеющий ребенок, и там в Санкт-Петербурге, далеко от дома, тоже будет болеть. Здесь я ему рекомендовал буквально 2 витаминно-минеральных комплекса, и в отличие от своих сокурсников, он ни разу не пропустил занятия по состоянию своего здоровья. Видимо, что-то подобное можно делать и по поводу костно-суставной системы, как я понял. То есть вы именно это имели в виду, да, когда говорили, что вот вы можете помочь ремонтировать
собственный организм своим пациентам. Организм живет, работает и ремонтирует себя за счет обмена веществ. И вот эта комплексная программа, направленная на поддержку опорно-двигательного аппарата, она при приеме внутрь в качестве пищи, лечебного питания, примерно процент на 60-70 ремонтирует вот эту опорно-двигательную систему, а на 30-40% поддерживает организм в общем. Потому что это такая подпитка получается и для иммунной системы, и для пищеварительной системы, и для нервной системы, и других систем. Вот ваш пример как раз это и подтверждает, что он перестал болеть, да и чувствовал себя достаточно хорошо в новом месте, в новой среде. Понятно. Так вот, что же делать людям для того, чтобы избежать этих болезней? Куда идти? К каким специалистам? Что принимать внутрь в качестве препаратов? Или какую пищу употреблять? Ведь я думаю, что действительно зависит от характера питания вот эта вот заболеваемость повышенная. У нас несколько поколений без молочных детей выросло, без рыбы, без достаточного количества мяса. Сейчас вот очень модно вегетарианство. Видимо, это тоже влияет на состояние костно-мышечной системы. И, может быть, просто достаточно скорректировать свое питание, или на сегодняшний день этого уже недостаточно будет? Ну, здесь, во-первых, надо разобраться, есть вот это вот врожденное коллагеновое недостаточность или нет. Это проявляется по широким рубцам на коже после ран, по пористости кожи, по ломкости ногтей, по ломкости волос. Это так, внешние такие признаки. То есть это может определить каждый человек? В принципе, или это да. нужно идти к специалисту? Не обязательно. Прислушаться к своему организму. Вот повышенный хруст в суставах при движении, щелканье различные. Это говорит о том, что хрящ не совсем имеет полноценную форму и толщину, раз хрустит. Вначале появляется хруст. Хруст без боли формально не является патологией, но это, в принципе, предпатология. Вначале имеется хруст без боли, потом уже хруст с болью. И дальше, что касается сустава, это уже развитие износа сустава, деформации и заболевания, деформирующий артроз. Что в конечном итоге, если запущенная стадия, это 3-4, приводит к замене сустава на искусственный. Человек становится инвалидом. Вот, это первое. Второе, значит, этим людям надо тем более защищаться с молоду. С молоду. У них раннее развитие остеохондроза, раннее развитие остеопороза, остеоартроза и других заболеваний опорно-двигательной системы. Вот. Второе, это контролировать свои нагрузки. Если у человека имеется вот эта вот врожденная недостаточность, то, конечно, ему нежелательно заниматься профессионально спортом, тяжелым физическим трудом, потому что это неминуемо приведет к повышенному и ускоренному износу ткани. Всем остальным людям вполне достаточно курсами по 2-3 месяца, 2 раза в году пропивать ортопедическую эту программу по защите хрящевой ткани, костной ткани, там, сухожильной ткани. Вот. Тогда они спокойно выдерживают не только обычные нагрузки, но и спортивные нагрузки, фитнес-нагрузки и так далее. Живут без угрозы развития вот этих болезней цивилизации, болезней опорно-двигательной системы, остеохондроза, остеоартроза. Понятно. Александр Владимирович, а какие средства профилактики заболеваний опорно-двигательного аппарата предложите вы? В дополнение к тому, о чем говорил Виктор Иванович, как устранение дефицитных состояний, связанных с дефицитами кальция, микроэлементов, минералов, я считаю очень важным фактором это то, что сейчас называется здоровым образом жизни или нормальным образом жизни. И в частности, одна из составляющих – это двигательная активность. Человек создал условия, среды, которые его разрушают. И на сегодня возможность адекватно двигаться, при котором движение, которое не разрушает наш организм, очень непросто. Не просто попасть в бассейн. И, знаете, вот сейчас появилась в последнее время, скажем так, такая технология здорового образа жизни, которая называется скандинавская ходьба. На мой взгляд, это очень эффективный, очень интересный способ адекватного физиологического воздействия на организм, непосредственно на опорно-двигательную систему. Более того, это позволяет дозировать нагрузку на сосудистую систему, на сердечную мышцу. И вот если мы
проблеме опорно-двигательной системы будем подходить комплексно, учитывая совокупность методик и питания, и движения, и образ жизни, то тогда мы результаты получим. И статистика нам говорит о том, что, вот, например, в Японии 17 раз меньше перелом шейки бедра, чем в России. И это показывает прямую связь с теми государственными программами по поддержке, по охране здоровья, которые проповедует или продвигает государство непосредственно. Ну вот, если мы будем двигаться в этом направлении, я думаю, мы сможем эту задачу решить. Виктор Иванович, скажите, а вот у нас такие программы существуют по профилактике заболеваний именно опорно-двигательного аппарата? Или это только в Японии? В принципе, силы и средства для этого есть у нас в России. Выпускаются вот эти комплексы природных веществ. Они называются еще хондропротекторы, остеопротекторы, там, ангиопротекторы, или защитники, по-простому говоря, хрящевой ткани, костной ткани, сосудистой ткани. Они продаются в аптеках, но там очень большой выбор этих комплексов. И здесь надо, в общем-то, их, наверное, классифицировать по поколениям, по уровню воздействия на организм. В принципе, препарат для нормальной жизнедеятельности тканей организма, ну, в частности, хрящевой ткани, нужно, несколько десятков компонентов. Если в препарате содержится 1 или 2 компонента, но это все равно, что есть витаминный салат из одного огурца, или к огурцу добавить еще помидорчик. Вот. Вместо целого набора из 10-12 овощей, как положено в полноценном салате средиземноморском. Вот. Так вот, и это же относится и к препаратам хондропротекторам. Есть современные хондропротекторы 3-го и уже 4-го поколения, которые содержат весь необходимый комплекс и стройматериалов, и катализаторов обменных процессов. Вот это есть силы и средства по ремонту организма. Это веществ, которые ускоряют. Ускоряют обменные процессы, если это требуется организму. Как правило, при повышенном износе это всегда требуется. То есть вот это примерно то же, что сейчас в косметологии, когда крем, который содержит Q10, считается хорошим кремом. Если Q10 нет, значит этим кремом можно мазать все, что угодно, кроме кожи. Примерно вот так, в таком смысле, да, катализаторы? Да, катализаторы, да. Но это катализаторы к стройматериалам, которые, кроме Q10, еще должны содержаться в этом креме или в природных компонентах, комплексах. Понятно. Виктор Иванович, и действительно переломов шейки бедра в нашей стране много, чем во многих других странах? Да, к сожалению, это так. К сожалению, это так. В Германии и в Японии в 17 раз меньше. Потому что там население пьет эти комплексы уже не когда случилась ситуация перелома, авария, когда случилась, а лет после 30-40 они профилактируют развитие этих ситуаций. Поэтому у них меньше и затрат на это, и времени, и здоровья больше, и живут они дольше и качественнее. Понятно. И тогда еще такой вопрос. Достаточно часто у нас и в аптеках, и в СМИ рекламируют препараты кальция. Наверное, это один из основных компонентов костно-суставной системы, по крайней мере, костей, который укрепляет наш костный аппарат. Скажите, а есть ли разница в этих препаратах? Или без разницы, лишь бы было написано, что это кальций, и можно любой кальций, препараты кальция употреблять? Или, скажем, можно растолочь там яичную скорлупу или еще что-нибудь такое подобное, там ракушки морских животных там, или панцири, и, значит, их там с разными добавками, там, уксусом или лимончиком и так далее, по разным народным схемам употреблять? Или все-таки нужно что-то более современное с этой целью употреблять внутрь? Как вы считаете? Нужно употреблять не столько современное, сколько то, что необходимо по природе человеку. Кости человека и млекопитающих, человек относится к млекопитающим, состоят из такой формы кальция в виде гидроксиапатита. А
кальций, который продается в препаратах аптечных, В в большинстве аптечных препаратов, к сожалению, там форма кальция в виде карбоната. Это есть как раз или вариант переработанной, так сказать, скорлупы, или переработанных ракушек, или добытые минералы в виде карбоната кальция. Из карбоната кальция делается не внутренний скелет млекопитающих, а делается внешний панцирь животных. Понимаете, у нас нет панциря, у нас внутренний скелет. Поэтому нам нужен именно гидроксиапатит кальция. И кроме гидроксиапатита как стройматериала, он еще является одновременно биорегулятором кальциевого обмена. И он как бы самонастраивает обмен веществ в костях на поддержание в оптимальном состоянии. И если вот у моих пациентов, которые получили, к сожалению, остеопорозный перелом и начали программу коррекции этого остеопороза с помощью препаратов, содержащих гидроксиапатит кальция, у них новых переломов не возникает. Несмотря на то, что кость относительно слабая. То есть вы хотите этим сказать, что идет обратное развитие болезни? В какой-то степени, в значительной степени да. Она не уходит совсем, потому что мы все должны стареть, изнашиваться, но износ костей в 60 лет должен не превышать 20%. При этом износе не сломаешь при падении на ровном месте. А, к сожалению, мы и в 50 лет наблюдаем, и в 55 лет пик переломов, потому что плотность костей, особенно у женщин в климактерическом периоде в этом возрасте, падает на 40, на 50, 60 даже процентов. Понятно. Александр Владимирович, а вы слышали, что будущие болезни человека определяются задолго до его рождения, то есть при планировании беременности, во время течения беременности? И можно ли спланировать состояние здоровья будущих наших поколений, если, скажем так, как-то дополнительно подкармливать беременных женщин? По крайней мере, я слышал, что в некоторых странах, скажем, в Соединенных Штатах, как только регистрирует человек, что он носит ребенка, ему сразу на дом привозят определенные комплексы с полезными препаратами. Вы совершенно правы. Примерно так и происходит. Я бы в отношении беременности выделил 3 периода. Первый... Я вас вынужден прервать. У нас звонок в студию. Пожалуйста, слушаем вас. Слушаем вас. Алло, здравствуйте. Можно вопрос задать? У меня 2 вопроса. По поводу есть таблетки ДПА, якобы Бонвива, да, там еще одни врачи говорят хорошо, а другие врачи ни в коем случае. И второй вопрос. Нужно ли в таком уже возрасте МРТ, обязательно обследование костей? Спасибо. Спасибо. Виктор Иванович, это, наверное, вам ко мне вопрос. Да, вот препараты типа Бонвива, они тормозят рассасывание костей, и в основе их действия, в частности, Бонвива, ренилат стронция, искусственно сделанный комплекс, который похож на гидроксиапатит кальция, за счет этого действует. Но принимая эти препараты, необходимо обязательно добавлять комплексы с кальцием. Лучше с гидроксиапатитом. А так как гидроксиапатит является автоматически еще и биорегулятором, то в принципе прием препарата Бонвива в этом случае не обязателен, потому что одновременно происходит и усиление плотности костной ткани, и регуляция процесса между процессами создания и разрушения. Они должны быть в балансе. Вот этот баланс нормализуется с помощью гидроксиапатита. Поэтому я в своей практике такие препараты не применяю. И второе, обязательно ли делать обследование? В принципе, да, только это обследование называется не МРТ, а денситометрия костей. В принципе, она стоит... То есть изучение плотности костной ткани, да. Это надо, в общем-то, и для врачей, и в первую очередь для себя знать, насколько вы изношены. Если, допустим, вам 60 лет, у вас износ
костной ткани 40-50%, а допустимая норма до 20%, то вам срочно надо ремонтироваться, иначе вам грозят остеопорозные переломы. Поэтому в этом случае лучше обследоваться. Тем более, что исследование это стоит там, в пределах там, 400-600 рублей. И дозировка тогда препаратов другая, если Естественно, и дозировка, и курс. Потери Тогда костной 2-3 ткани. месяца абсолютно недостаточно. Надо пить и 4, и 6 месяцев, можно и пить и без перерыва. Это же лечебное питание, это еда. Это еда. Если организм требует, то ешьте, пожалуйста, и будьте здоровы. То есть здесь определенных курсов может даже не быть, а может быть постоянное питание. Так Есть у меня пациенты, извините, перебил, значит, есть пациенты, которые пьют годами и чувствуют себя хорошо, и не только со стороны опорно-двигательной системы имеется улучшение, но и прирост процентов на 30, на 40, на 50 со стороны сердечно-сосудистой, нервной, иммунной системы. Потому что это идет подпитка. Кальций же работает не только на кости, он работает и на печень, и на иммунную, и на светочную систему, на нервную систему. Понятно. На мышцы. А кость, по сути, это депо получается. Депо, да. И организм, кальций, когда который функционирует во всем организме. Совершенно верно. Когда жизненно важные системы страдают в отсутствии кальция, кальций легко вымывается из костей. Притом вымывается именно форма гидроксиапатита. Карбонат очень плохо растворимый соединение кальция. И когда люди пьют препараты с карбонатом кальция, то, как сами производители пишут, он усваивается всего на 30%, а 70% выводится через почки наружу. А если почки слабые, то там происходит такая медикаментозная мочекаменная болезнь, развивается. Я слышал, что усвоение это только из той части, которая всосалась, а всасываемость еще ниже, то есть около 6-9%. Я такие даже цифры слышал. Ну, вот видите, вы уточнили эти данные. Понятно. Александр Владимирович, вернемся к нашему вопросу, потому что, ну, наверное, все-таки важно думать о том, каких детей мы будем иметь в дальнейшем. Я выделяю тут 3 периода. Первый период – это подготовка перед беременностью. И некоторые врачи-неонатологи говорят о сроке как минимум за 2 года до беременности. Ну, в частности, если женщина курит, и она бросила курить, считается, что она курит еще 2 года, если она собирается рожать. Дефицитное состояние в отношении иммунитета, железа, кальция, микроэлементов, витаминов, они ведь тоже не устраняются сразу. И поэтому есть смысл об этом подумать, ну, как минимум за год до того, как предполагается зачатие. Сама беременность, если она проходит в дефицитном состоянии, ребенку не хватает кальция, железа, микроэлементов, витаминов, естественно, это отражается на его здоровье в будущем. И немаловажный фактор – женщина после родов, восполняя вот этот дефицит микроэлементов, витаминов, у нее нарушается обменный процесс, в результате которых очень часто мы видим, что после родов женщина стремительно набирает в весе. И вот устранение дефицита важнейших минералов, микроэлементов, витаминов является путем, который позволяет даже больным, нездоровым, не совсем здоровым родителям, отцу или матери, родить здорового ребенка, если он будет получать всего в достаточной мере. Спасибо большое. Ну, к сожалению, время нашей беседы подходит к концу. Вот Виктор Иванович небольшое дополнение, хочет еще что-то сказать. Александр Владимирович. Так получилось, что у меня где-то около 15 моих пациенток, нездоровых, будучи с точки зрения опорно-двигательной системы, родили здоровых детей. Как это получилось? Ну, зная о том, что при беременности происходит перегрузка опорно-двигательной системы и даже расслабление соединений перед родами происходит. Это еще больше такая слабость получается системы. Я своих пациенток готовил к беременности, и они пропивали ортопедическую программу. Значит, получив очень хороший положительный результат, вот, я им говорил, когда будете планировать рождение детей, то есть программа поддержки здоровья ребенка будущего, учитывая, что вы сами не совсем здоровы. И в итоге они, пропив ортопедическую программу до беременности, а во время беременности программа, которую сказал Александр Владимирович, родили здоровых детей по шкале Апгара, будучи сами нездоровы. То есть получается, что нездоровые родители рожают здоровых детей, если имеется коррекция обменных нарушений, которые заложены в них генетически.
очень интересное дополнение и очень важное для будущих родителей, потому что, естественно, каждый родитель, каждая мать, каждый отец хочет иметь очень здоровых детей. Я должен поблагодарить наших гостей сегодняшних. Я надеюсь, что мы еще не раз встретимся в этой студии, потому что я чувствую, что мы очень много вопросов не успели затронуть сегодня. Большое спасибо, что вы пришли в нашу студию. И, как мне кажется, сегодня мы увидели, что позиции наших гостей, принадлежащих к противоположным полюсам медицины, тем не менее достаточно близки. То есть у нас в студии и хирург, и человек, занимающийся терапевтическими какими-то и психологическими вопросами здоровья, оказалось достаточно близки. Видимо, все-таки сбылось предсказание нашего великого соотечественника, хирурга Пирогова, сказавшего когда-то, что будущее принадлежит медицине профилактической. Я думаю, что это будущее уже наступило, особенно, конечно, в Японии, но думаю, что и у нас этот вопрос тоже достаточно решен. Поэтому мы обязательно еще не раз увидимся. На днях я уезжаю из города, поэтому несколько ближайших передач бесед о здоровье проведет психолог Тимофеева Ольга Михайловна. На этом разрешите с вами попрощаться. До свидания. И мы ждем вас около экранов через неделю в 12 часов.